Сказала, что он изменил. И показала фотки. Кать, подожди! Ир, не трогай меня, пожалуйста! Я дура поверила просто, что ты хоть как-то изменишься. Родная. Ненавижу тебя. Память накроет цунами. Все, что было тогда между нами. Только сердце не трогай руками. Я снимаю с души этот камень. Знаешь, давай заедем и все обсудим. Тесно. Да выслушай ты меня! Резко. Я хочу быть твоей, а не вместо. Словно выстрел в бок, твоя честность. На паузу поставим любовь. Я тебя тут всю ночь. Без лишних слов. Соколов, если хочешь быть с Катей, тысячи минут и часов. На колени ползу, прощения вымаливай. На паузу поставим любовь. Может, ты уже поговоришь с Соколовым? Или мне не о чем с ним разговаривать? Кто их порвал, не узнал. Он уже сюда идет. Сотри эти странные грани. Если нет ничего между нами. Ир, он в коме. Что, все хорошо будет? Понятно, что у вас там все сложно. Но ты ему сейчас нужна, ты же понимаешь. Я не знаю, как на него смотреть. Ты прости, что я не пришла раньше. Сереж, ты же не оставишь меня одну. Я люблю тебя. Кать, зачем ты пришла? Это жалость? Не стоит. Я тебя простила. Давай просто оставим это в прошлом. На паузу без лишних слов. Ты из-за меня замуж? Конечно, да. На тысячи минут и часов. Я честно хочу начать все заново. Но что-то как-то не выходит. Юлька беременна от меня. Этот ребенок, это уже слишком. Я просто хочу все это закончить прямо сейчас. Сереж, я не передумала. Это ни к чему не приведет. Я себя знаю. Я не смогу так. Я почему все против нас, а? Почему все валится именно на нас? Это фотоальбом. И мы будем его отправлять самыми важными моментами из нашей жизни. В этот момент я понял, что люблю тебя. Что с ней фотку, она по ошибке хранит. Прошлое не исправить, но фотографию нашу с тобой резко. Давай уедем. Не знаю, куда-нибудь лишь бы отсюда подальше. Давай? Поехали.